Глоблин, город Харьков, фотография – часть моей жизни. Да, ну и член Союза фотохудожников и России, и Украины. И вот здесь я в Кировограде с удовольствием э, буду представлять выставку, которая называется «Нескучная». Не скучно, это местечко, где родилась и творила, ну, для меня это величайшая художница э, серебряного века Зинаида Серебрякова. Вот, собственно, э, мотив, по которым я оказался в Кировограде. Мне хотелось, чтобы это было открытие и для э, жителей, гостей города. А чему вы взялись обучать саму биографию Серебряковой? Ну, наверное, это какие-то внутренние процессы. Э, когда мне стало известно, что не скучно это всего лишь в 30 километрах от моего дома, хотя я изучая раньше биографию, понимая о ней что-то, я всегда читал, и это было почти во всех источниках о том, что это а, село не скучное, а Курская губерния. Я только не знал, что после 23 по -го года это стало Харьковская губерния, поэтому я полагал, что это очень далеко, Курская губерния. Когда-нибудь, конечно, я туда попаду, но о том, что это 30 километров от дома, вот это я даже не подозревал. И вот когда стало понятно, что это совсем рядом, ну и потом само название, когда я спросил знакомую, что такое Нескучное, она говорит, это же совсем рядом с Веселым, ну и все, понял что нужно туда есть ехать, и э, там вот есть э, как, какой-то мир серебряковый, где она и творила. Ну и выяснилось, что э, все ее творчество было все-таки на, ну, наверное, на основе вот большой той культуры, которая попала в нее с детства. Но ну, и когда я узнал, что э, мотивы очень похожи на э, работы Венецианова, а Венецианов, это Тверская область, это Вышний волочок где все прошло мое детство, все вот здесь круг, круг замкнулся, и вот так Серебрякова как бы вошла и в мой мир. Поэтому я стал интересоваться уже Серебряковой серьезно. Серебрякова мне скучно нашла, нашла что-то себя. А вы там что нашли для себя? А вот я нашел там Серебрякова. На самом деле мне стало любопытно, вот что человек мог творить. Это же такие неброские ландшафты. Конечно, там нет гор, там нет каких-то экзотических красивых мест, которые, может быть, есть где-нибудь в Карпатах или в горах Крыма. Но стало это интересно. И я придумал себе такое развлечение, определил, ну, собственно, оно известно, где стояло их имение, домик. И вот в радиусе. 500 метров во все стороны я на протяжении целого года снимал. Я начал в осенью 2003 года и закончил осенью 2004 года. Ну а после этого практически ежегодно туда приезжал раз, наверное, 350 а на протяжении уже остальных низких лет. Ну и, в общем, открытие серебряковой как раз и состоялось. Когда я первый раз подъезжал, я видел эти же ландшафты, которые у нее есть на работах, которые теперь хранятся во многих музеях мира. Ну, понятно, они есть в Третьяковке, есть в Русском музее, но они есть и у многих частных коллекционеров. И вот подъезжая к нескучному, ты видишь, что это же на этих работах. И вот первое это ощущение, первое впечатление чего-то близкого. Ну, наверное, стало таким хорошим импульсом для а, моих поисков. Ну и вот то, что я там нашел, все можно увидеть на выставке в Кировограде. Вы ревняетесь на Серебрякова? У вас вы своим результатом? Ну, я не могу, это все-таки великая художница, и сейчас работы, когда она страдала, писала, будучи в... В Париже она писала, как она скучает о нескучном. Представляете, она бродит там по Лувру, бродит по разным музеям в Италии и пишет, как ей хочется снова вернуться в нескучное. Но и когда она уехала в Париж, и тут началась ее личная драма, большевики же запретили ей взять туда детей. Она двоих сумела вывести, а двоих Саша и Таня остались еще в России. Она думала, что они доучатся и тоже приедут к ней. Чего подобного? Большевики запретили, и всю жизнь они прожили порознь. И вот когда она впервые начала там м, выставлять свои работы, и было очень тяжело. Вот первое письмо, или точнее первое, впервые я у нее в письме прочитал. Она так и пишет, здесь раскручивают, вот это слово я увидел, импрессионистов. Поэтому я со своей крестьянской темой, со своим крестьянским искусством здесь никому не интересно. Это началась такая личная драма у нее, и она переключилась на портреты, нашелся очень хороший меценат, который отправил ее в Африку, в Алжир. Она там большую серию писала работ, но все лучшее, что она написала, это в нескучном. И вот здесь будут представлены репродукции ее. И... Вот после этого я стал очень глубоко интересоваться Серебряковой и купил практически все, что можно было купить. Книги, альбомы. Специально ездил в дом на Щекино в Москве, где устраивали выставку из частных коллекций. Вот коллекционеры, они же такой народ, в общем, скрытный. Они, конечно, неохотно дают на всякие выставки свои из личных коллекций. Но вот в этом доме собралась очень хорошая коллекция. Я привез каталог и после этого уже собирал все. Вот в Москве, Петербурге было издано замечательные а, такие монографии Серебрякова. Я хотел их взять, но они очень тяжелые, поэтому. Но одна из последних это Петербургское издание, это образец и полиграфического искусства. Вот так как надо издавать альбом. Идеальное издание Серебрякова так и называется. Ну вот мое отношение к ну и здесь представлено, я не знаю, тут порядка 100 фотографий, причем они небольшого формата. Это тоже не случайно, это даже такой не выставочный формат, он скорее камерный. Но это результат, э э, ну в общем, э попытки представить работы в Третьяковской галерее в 2005 году Третьяковка согласилась показать большую фотовыставку о нескучном, уже была договоренность, нашлись очень хорошие спонсоры, которые уже начали покупать светильники, начали оформлять. И эти часть этих работ, порядка 40, я напечатал вот в этот формат маленький, всего 13 на 18 сантиметров. И поскольку еще это была доцифровая эра, я повез в Третьяковку вот такие миниатюры, ну, чтобы показать материал. Это все одобрили, это все понравилось. И все, я уехал в Харьков с таким расчетом, что я начинаю печатать большие 40 на 60 работы. И через неделю приходит письмо зам м, директора Третьяковки, пишет, она просит извинить и говорит, что эта выставка невозможна. Я говорю, как, уже мы начали то это, но выяснилось, что была какая-то неприятность со шведской выставкой до этого. А на, на, скорее всего, там какие-то финансовые проблемы, и они на неопределенное время запретили показывать непрофильные выставки. То есть исключительно живопись теперь стали. Фотография, всякие инсталляции, это потом, когда-нибудь. Ну, в общем, я понял, что это, наверное, судьба, ну, по крайней мере, этих фотографий. Вот так они остались жить в таком камерном небольшом формате. Ну а с другой стороны люди говорят, что теперь их можно рассматривать, приходить и смотреть, не проходя мимо пролетая, а смотреть близко. А чему выбрал сам Кировоград, чтобы выставить тут? Ну потому что я полюбил этот город. Это же уже мой четвертый э, приезд сюда. И первая выставка была коллективная, когда была, если помните, всеукраинская такой э, Такой проект был, э, как он, малевный чат. Квитучая Украина. Украина. И а, я представлял здесь коллекцию харьковских фотографов. Это была такая коллективная экспозиция. Это первый приезд. Потом была а, выставка здесь драматическая, если помните, это по ГУЛАГу командировка в один конец. Это концлагеря, которые на Колыме снимал, вот эти брошенные концлагеря. Ну и в частности, а, лагерь, даже не лагерь, а так называемая командировка, еще более страшное место, даже чем концлагеря, это так называемые командировки. Это был проект такой, потом, ну и вот это, это третий, да, получается, проект. Вот с такой выставкой у Серебряковой. Позавчера был день рождения Серебряковой, вот в следующем году ей бы исполнилось 130 лет. Ну и до сих пор жива ее а младшая дочь Катя, которой в следующем году исполнится 100 лет. Она в Париже живет, живет в этой же комнате, комнате мастерской Зинаиды Серебряковой. И это для меня вот что-то невероятное. И 99 лет исполнилось. Это та маленькая девочка, которую можно видеть на работах Серебряковой. Вот самая маленькая Катюша. Она ее много писала, много портретов. Вот ей 99 лет. Ну и друзья, когда мы были в Париже, это был уникальный случай, когда э, они смогли попасть к ней. Ее так опекал какой-то родственник э, из французов, который никого не допускал э, к ней домой. Это было странно, непонятно, ну ссылаясь на, на ее болезненное состояние, на все. На самом деле он... Ее так опекал, подворовывая ее работы, продавая. Они все-таки на минутку по 300-400 по тысяч фунтов только на сотбе стоили. И он, конечно, всячески ограждал от, от посещения. Кате, вот, но этим удалось, они, я им дал телефон, они позвонили, она, так, конечно, приезжайте, ну, это было лет 15 назад, они там фотографировали, они там а, с ней поговорили полтора часа, пока не пришел вот этот опекун, и он их буквально выставил за дверь. Но вот это уникальная возможность встречи с, с дочерью, последней, которая осталась, Катюша, вот, осталась. Добрый день. Да я найду какие-нибудь да. слова еще. Это всегда, да, есть проблема. Знаете, как хочется... Да, еще не Да, А, я еще дурачик будем, я что-то привез подарки сувениры, да. Не нашла. Нашла, что для третьего. У меня есть, я могу взять.

такой опыт, я стоял, я замерз, пришел туда и смотрю. И так, знаете, люди двери, а потом раз заминка. И я выступил, вот это, а, такая есть, шотландская. И Вообще, да, это интересно. А в платье это чего в женском. Ну, ты даже утром спешила как-то. А, вот Иваницкий, это действительно выдающаяся личность. Он известен стал после прошествия 21 человек, но семья случайно оказывается а, жива вся, хотя этот вагон разорвал во время как раз столовой. Что же такое предисловие? Сейчас пока люди подтянутся. Вы подойдите ближе, да, потому что в... нам Уже четвертый. Четвертый <свят> раз. Из э... 48. Из них до Ну, обязательно мы можем сказать, конечно, я знаю, что это Совершенно новый поворот двух художников я имею в виду художника, предложил вот мы развешивали его, абсолютно уникальную выставку, которая работает в То, что ты не видел, так работает настоящая подлинная история. То есть громаднейшее событие для библиотеки Чижевского. И состоялось оно благодаря центр депаратинарных шляхи уникальных долей и уникальных людей. Это место встречи сегодня. И это острые фантазии творчества, и самое главное, работа цікавая, и синтезованная, поеданная, и работа классная мистерства, стереотипные продукции, <свистит> места, в которых желает удивительная семья знаменитая, скульпторов, художников. Это книга нашего Петра Вайда, диссидента знаменитого, вот где он называется «Стихи про меня», где он анализирует поэзию и технологии вернее как, техника высоких разрешений в искусстве, я думаю, что как бы, компьютерная графика, она тоже во многом может быть такой, Будь которая созидает, а не мертвым искусством. Вот, и я как бы передаю пользуясь случаем, тоже от него вам поздравления с открытием выставки. Ну, Большой привет из просто...